Впереди у нас февральские праздники. Едем в Башкирию, как всегда в ночь, как всегда в прекрасную погоду. В планах подняться на 3 вершины. Большая Калагаза, Большой Нургуш и Большой Улан. Навигатор решил устроить нам приключение и повел нас к кордону у 3 вершин грунтовой дорогой через лес напрямую. Вкратце, ехали, куда нас вел Яндекс, уперлись в шлагбаум, начали разворачиваться, слетел нижний патрубок с радиатора, вытек весь антифриз. Несколько часов топили снег, чтобы залить систему, доехали до Сатки, купили антифриз, заменили антифриз, заселились в квартиру, на горы сегодня не ходили, пошли вот в парк Сонькина лагуна. Не знаю, открыт он или нет, вот посмотрим. Парк оказался закрыт, работает только в летнее время, поэтому идем в сквер Победы. Тут по пути еще куча всяких орудий, вот ледяные горки. Одна поменьше, там побольше. Нашли копию Ромы, который с нами ездил на рыбачий. Вон стоит. Такого же цвета костюм. И тоже все время с фотоаппаратом наперевес. Место покротаж, у него объективы, да. Ну, в общем, учитывая, что вчерашний день у нас выпал из графика восхождений, решили сегодня начать с самой дальней горы. Пойдем сегодня на Нургуш. Вот. Но все осложняется тем, что вчера еще весь день сыпал снег, да и сейчас продолжает идти. Пока не сходишь, не узнаешь. Погнали на Нургуш. От кордона прошли шлагбаум. Тропинка натоптана. Есть даже свежие сегодняшние следы. Снега немного. Так что есть все шансы на победу, не считая того, что мы вышли поздно. Идем на Большой Нургуш. Дорога вполне себе нормальная. То есть прям широкая, хорошо натоптана. Посмотрим, что там дальше на самом подъеме. Прошли примерно половину пути по километражу. Тропа уже поуже, но все еще есть. Первые камешки. Да, первые камешки. Так, вот тут на тропе ребята лагерем стоят. В подъеме метки начинаются. Солнышко стало выглядывать. Лесочек прям преображается при солнышке. Осталось нам в районе 3 километров до вершины. Идем не спеша.
Спустились мы с Большого Нугуша, высота 1406 метров. Там записать видео было просто невозможно, ветрище дул. Вот. Ну, поднялись в итоге первые. Когда думали, никто туда больше не пойдет, но когда спускались, вот встретили еще несколько компаний, которые продолжают идти до вершины. А вон там большая Калагаза или Калагаза. Туда мы отправимся завтра, если я сегодня дохромаю до дома. Здесь у них собственные шлюзы. Это станция Садка. На Карагайской горе есть Карагайский вот такой вот большой карьер. Там до сих пор идет добыча. А рядом вот такой вот чугунный завод. Это ротонда. А дальше находится замок, который называется Флорна. Летом туда возят туристов на лодке. Здесь сразу видно ротонду, вот этот вот карьер, станцию, завод, монастырь, Сонькину лагуну, остров и как что-то строят. Чтобы не ходить вокруг, мы решили пройти сразу по льду вон туда домой. Я не знаю, возьмет ли их камера. Но там лошадка, повозка, и за ним бежит собака. О, какие милые следы. Возможно, здесь можно провалиться. Все как мы любим. Да, вы вернулись из Большого Нургуша. Все отлично. Мы дома. Мы живы. В общей сложности у нас поход занял сколько часов. Мы не посмотрели, да, сколько мы пришли? Быстро. Ну, короче, за световой день уложились. Мы вышли где-то часов в 10 по месту. Вот синяк. Все, больше Вообще нет. не видно. Ну, вообще не видно, да. Короче, часов 7 у нас занял весь поход, 21 километр. То есть мы вышли в 10, часов в 5 примерно по месту мы уже вернулись. Вот. Едем опять на кордону 3 вершин. Сегодня у нас в планах подняться на Большую Калагазу. На обратном пути заехать на фонтан. Он такой мягенький. Гладить, да. Какие усы у Такой него. лосик. За ушко Такой потрепать. хороший лосик. Оп. Оп. Какой классный лосик. Смотри, какой на самом На кордоне вот есть лосяхи. Тут большой, а там где-то дальше. Дальше после большого лося тут есть маленькие лосята и косулева. Единорог. Сними единорога. Единорог настоящий. Эти нет, тот вот, как-то там, да, есть все. Кормим детенышей. Идем на Большую Калагазу. Впереди у нас целых 2 километра 200 метров. И набор высоты составляет аж 300 метров. В общем, я не знаю, как мы будем это преодолевать.
Мы не дойдем, мы все умрем. Как-нибудь преодолеем. Идем хорошим темпом. Дорога прям почти асфальт. Прошли уже примерно полпути. Поднялся на вершину Большой Калагазы или Калагазы. Высота 1048. На вершину вот за моей спиной камушек. Но я туда уже не пошел, потому что все переметено снегом. Непонятно, где тут трещины, расщелины, где есть тропа, где нет. В общем, не очень хотелось бы уйти вниз. Сейчас буду спускаться. Приехали к знаменитой Зюраткульской сосульке. Вот она. Ну, я не знаю, метров не больше 10. Такая вот сосулина. В ней прям не пробиться. Только аккуратненько вот этим ступенькам. Все, слазь давай. Здесь тайный глазок. Сейчас мы посмотрим, что там. Видно, там не видно. Заканчиваются праздники. Уезжаем домой. Отлично отдохнули. Счастливого нам пути. Инстаграмненький видос. Ну совсем-совсем без мата. И пусть звучит не так хорошо, но зато без мата он